Ты чихаешь и автоматически зажимаешь ноги, досмотри это видео до конца. Ты можешь думать, что скрещивая ноги, ты просто подстраховываешься от неловкой ситуации. Но на самом деле ты уже привыкла к мысли чихнуть, значит риск подтекания. И постепенно начинаешь думать об этом, когда кашляешь, смеешься, прыгаешь или тренируешься, лишь бы не протечь. Но зажимать ноги – это способ избежать неловкого момента, а не решить саму проблему. И чем дольше ты так живешь, тем больше начинаешь подстраивать свою жизнь под подтекание, вместо того, чтобы заняться восстановлением. Если ты узнала себя, напиши мне в личные сообщения слово «восстановление», и я расскажу, с чего начинать. Будь здорова!